Нормандия. От французского Нормандии, земля северных людей. Неспроста так называется. В одно время эти территории принадлежали кельтским племенам, в другое – римлянам, а еще позднее – франкам. Эта земля часто подвергалась набегам норманнов, или же викингов, для защиты от которых в 860 году была создана нормандская марка. В 911 году предводитель викингов Роланд по договору с королем западно-франкского королевства Карлом III принял крещение и, получив статус вассала, получил контроль над землей графства Руан. Сыновья Ролана распространили свою власть на запад, до границы с Бретонью. На рубеже 10-11 веков они приняли герцогский титул. С этого времени их владения стали называться Нормандией. Завоеватели скандинавы, кем были главным образом датчане и норвежцы, приняли христианство и освоили французский язык, в результате чего сложился нормандский диалект этого языка. В первой половине 11 века Нормандия стала одним из богатейших и сильнейших феодальных владений Франции. Оно отличалось высокой степенью централизации власти, высоким развитием сельского хозяйства. Также на руку сыграло выгодное географическое положение, благодаря которому процветала торговля и росли города. Самый известный поход Нормандии – это поход Вильгельма Завоевателя завоевывать Англию. В результате завоевания Англии и Нормандии Вильгельм провел перепись населения, отобрал землю у местных феодалов и раздал их своим рыцарям. В результате земельной переписи была издана книга Судного дня, или книга Страшного суда. Конец самостоятельности Нормандии. История Нормандии как самостоятельного государства заканчивается во второй половине 11 века, когда была объединена личной унией с Англией, а во второй половине 12 века входила в состав державы Плантагенетов, включавшей в себя также Аквитанию, Анжу, Мен и другие территории. В результате неудачных войн английского короля Иоанна Безземельного и французского короля Филиппа II Нормандия стала территорией Франции и позже не раз переходила из рук в руки. Я Иоуцин Дингари, и я благодарю вас за просмотр моего видеоролика.